И хотим показать немножко горочек. Это самая малость, которая возле нас. Тут столько горок. Ну давай, прокатитесь хоть где-нибудь. Королюська вот зайчика нашла, да? Это зайчик. А ну-ка, милая Каролин, там покатается. Опа! Один дельфинчик выплыл. Один дельфинчик выплыл. Королюся едет. Кобры. Сюда? Каролин! Королюсь! Пошли! Пошли куда? А. Каролин, пошли. Там пойдем. Опа. Пойдешь на те горочки, Королюсь? Ну катайся здесь. О. Никого. На этом побудьте кататься? На этих будете кататься? Анютка! Иди к нам! Анютка! Ухи забились, отобьются. Посмотрите, я еще умею. А ну покажи. А я тройной сальто. А ну давай. Камила тройное сальто показывает. Ой, ныряет мой пловец. Молодец. Каролина, ты, по-моему, в Турции уже научилась у нас плавать чуть-чуть. Надо будет попробовать. Не забыла ты? Ой. Ну, тут хочешь проплыть? Да. А ну, давай попробуем. Каролюна, сейчас улетя, дай мне на рукавнички. Давай, оп. Можешь снять. Ой. Ой, бабушка одной рукой тоже не может снять. Камил! Камила! Камил, помоги ей рукавнички снять. Камил, крути, оно будет сползать. Просто крути. На себя тяни, Камил. Мальчик, помоги, пожалуйста, на рукавник снять. А то у нас девочка немощная, сил нет. С
Столовая ничего не кушает, ничего ей не дают. Голодная. Наконец-то сняли. Ну теперь давай показывай, как ты не забыла, как надо плавать. Давай, а ну. Давай, болтыхай ножками. Давай, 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 ну. Чуть-чуть забыла, да? Давай, плыви. Ее надо на глубину. Здесь она знает, что дном под ногами. Сейчас пойдем на море после обеда. Сейчас пообедаем, пойдем на море. Давай, давай, плыви, не вставай на ножки, не вставай, Каролина. Во-во, молодец, молодец. Помнила, молодец. Умница. Молодец. Чуть-чуть проплыла уже. Давай, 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 давай. Ты встаешь, тебе не надо вставать. Так, ну ладно, сейчас на море пойдем, там будешь вспоминать. Тебе надо на глубине. Плыви за Камилой. Тут мелко, Каролин, тут можно на пузике ползти. Не хочет